Друзья, всем привет! Канал Календарь Рыболова. Меня зовут Алексей. Сегодня у меня праздничная рыбалка, мой день рождения. И надеюсь, что Нептун подарит мне несколько хороших трофеев. Ну вот я и на месте. Начну ловить со своего любимого щучьего заливчика. Хотя и говорят, что плохая примета раньше времени опустить садок в воду, но я предпочитаю подготовить кукан, чтобы, когда попадется щука, не рыться в рюкзаке, а она в этот момент легко может загнать тройники от приманки вам в руку или еще куда, или в лодку. Поэтому пусть лучше будет подготовлено все заблаговременно. Лето, травы сейчас очень много. Буду пробовать на поппер. Очень нравится мне эта рыбалка. Она самая, наверное, зрелищная. Кроме тактильных ощущений в спиннинг, вы еще визуально видите поклевку. Щука часто выпрыгивает довольно высоко из воды. Не очень хорошо булькают эти попперы, но в принципе поклевки на них я уже видел. Мне кажется, что поппер имитирует охоту окуня на малька. И щука хорошо на это реагирует, потому как любит окуня поесть. Поппером можно обловить самые укромные и заросшие участки водоема. Чайки тоже не против на него поохотиться. Чебурашки ниндзя на месте, на бревне. В этот раз не такие пугливые. Видимо, потому что Карлоса нет, они так долго не разбегаются. В прошлый раз я был в этом заливе с другими задачами. Я построил плот и сплавился вниз на нем. Ну, почти на нем. Вернее, план был таков. На нем я не сплавился, а он меня не выдержал. Но сегодня задачи другие. Сегодня я только со спиннингом. И мне нужно поймать свой трофей обещанный Нептуном. Вот этот еще не разловил, по-моему. Нужно попробовать, как он. Плавающий. И летит тоже неплохо. Играет очень хорошо. Так прямо размашисто на твичинге. И на равномерной хорошо. Очень дешевый копеечный воблерочек. Пока еще ничего на него я не поймал. Но не сомневаюсь, что поклевки будут. Я, по-моему, единственное сразу заменил на нем тройники. Потому что были совсем плохие. А так по игре отлично работает. Ну что ж, клев пока не начался. Есть время сходить за моей фотоловушкой.
прошлый раз, когда я был здесь, я установил ловушку в камышовых дебрях, там где бобровые тропы. Простояла она здесь больше недели. За это время я был в лесу в землянке. Я начал работы по реконструкции, по переделке ее в глиночурку. Вот вернулся на день рождения. Ну и после снова вернусь к работам в лесу. Ну а сейчас идем за фотоловушкой. Тут прямо такие уже бульвары, натоптанные бобрами. А вот и ловушка на месте. Ого, 263 видео. Я думаю, будет что посмотреть. Конечно, очень любопытно посмотреть, кто запечатлен на фотоловушке. Но комары заедают. Так что рассматривать буду уже дома. Во, ребята работают. Бобры совсем уже не стесняются такие деревца валить. Фух, еле выбрался. Комары загрызли. На водоеме намного приятнее, там нет такого количества насекомых. Кстати, я вспомнил, что в день моего рождения всегда хорошая погода. Вот я просто ни единого не помню, чтобы погода была плохой. Ни дождей, даже, ну, всегда вот так вот безоблачно, безветренно. Были, конечно, моменты, потому что, как правило, отмечал я свой день рождения на природе с компанией. Вот. И ну, бывало, что переносили на выходные. И уже как бы смещался немножко график. Вот, так бывало. А именно в день, именно в тот день, никогда плохой погоды не было. Нашел грибочек, почему остановился. Какой-то непонятный грибочек. Вроде не шампиньон. Непонятно, короче говоря. Такой. Вот так и сегодня. Я не сомневался, что будет хорошая погода. И, конечно же, нельзя уйти от традиции поймать щуку сегодня. Лес понемногу оживает. Некоторые сухие деревья, как ни странно, опять начинают зеленеть. А дубочек как здесь затесался. Я обратил внимание, что когда устанавливаю фотоловушку в этом месте, то очень большое разнообразие животных попадается в кадр. Не так, как в лесу у землянки. Там в основном олени, косули. Всего лишь один кабанчик попался, хотя их там довольно много. Я их так встречал часто без камеры. Не знаю, почему именно там не попадается. В общем, интересно уже поскорее посмотреть, кто же будет запечатлен. 260 кадров. Будет из чего выбрать. Все на месте. Можно продолжать рыбалку. Чебурашки снова повылазили. Черепашки. Черепашки-ниндзя. Молодежь, наверное, нынешняя не знает, кто такие черепашки-ниндзя. И уж тем более, кто такие чебурашки. Вернее, кто такой чебурашка. Маленькая спит, что ли? Вот самая малюсенькая. А, вот еще меньше малюсенькая. Вот она побежала потихоньку.
подпустили прямо близко. Малюсенькую. Этого года, наверное, вылупилась. А это того года. Может, подплыл. А не, побежала, поплыла. В прошлый раз здесь недалеко была мертвая щука, вот на том белом пятачке песочка. Сейчас вот опять какая-то рыба, но похоже уже не щука. Что-то задерживается мой подарочный трофей. Либо здесь в данный момент нет хищника. Попробую сменить место. Груша растет прямо над рекой. Как ни странно, сегодня Щучий залив и окрестности не принесли мне желанного результата. Так и не увидел я ни единой поклевки. Не щучий сегодня день. Видимо, мой трофей будет какой-то другой рыбой. Возможно, голавль или жерех. Потому что я, можно сказать, проспал эти щучьи места. Встал рано. Немного причалил к камышу, привязался. Решил немного позагорать. И так звездой разлегся на лодке и задремал. А камышек оборвался, и течением меня снесло, и я уже практически на головлевых перекатах. Так что продолжу рыбалку здесь. На землянку я брал с собой вот такую камеру в качестве подводной. Хотел поснимать, как будет заходить рыбка в ловушку. Там я использовал ловушку типа вентиль, ятерь, морда и еще множество названий. Кто слышал, тот знает. И хотел поставить перед входом. Но была какая-то поломка с картой памяти. Я ее заменил по приходу домой. И хочу сегодня попробовать поснимать немного под водой. Но как назло, если честно, прозрачность воды оставляет желать лучшего. Обычно здесь вода очень чистая. Видно замечательно. Не понимаю, почему сейчас такая проблема. Что с лесом непонятно, что творится. Весь он сохнет и валится. Вода мутная стала. И это не из-за того, что она там цветет. Просто не могу понять, почему так происходит. Пробую на вращалочку в надежде на голавлика или жереха. Ух ты, испугал я. Вы навряд ли на камеру увидите. Хорошая стая голавлей, таких крупных, все за килушку. Я испугал. Эх. Но запомнил место, где они стоят. Уже не первый раз именно здесь я их вижу. Попробую в следующий раз поймать. Ух ты, вот он еще один красавчик. Вон он под берегом. Да, прямо их много в этот раз. Попробую здесь немного половить. Главное лодку надежно привязать, а то убежит. И потом придется вплавь. Была поклевка, но мимо. Стукнул, но не засекся. Еще разок попробую.
Ну что, похоже, проспал я сегодня подарок от Нептуна в виде трофея. Ну ничего, замечательно провел утро. Пора уже сплавляться вниз к поселку и идти встречать гостей. Уже они на подходе. Поэтому с вами буду прощаться. Всем здоровья, добра и мира. Увидимся в следующих видео. Пока-пока. А в качестве подарка можете поставить мне лайк и подписаться, если не подписаны на канал.